Добрый день, дорогие коллеги, уважаемые члены Совета музея. История развития образования Республики Башкортостан. В 2000 году, когда начали собирать экспонаты в Музей истории развития образования республики, мы целой делегацией, это были мои методисты, специалисты управления образования района, представили данную гимнастерку участника Великой Отечественной войны Орлова Ивана Петровича, учителя истории. Ныне его сын Александр Петрович Орлов руководит Сергеевской общеобразовательной школой. Для нас учебный год всегда очень проходит напряженно, радостно. Мы проводим хорошие мероприятия, значимые, со школьниками младшего и среднего возраста. Многие из вас присутствуют на них, чтобы каждый внес свою лепту воспитания, духовно-нравственного, патриотического воспитания детей. И если эту мудрость мы сможем достойно передать следующим поколениям, это будет прекрасно. Музей истории развития образования Республики Башкортостан работает от дошкольников до вузов. То есть мы стараемся свою работу таким образом построить, чтобы вся система образования республики была задействована, каким-то образом освещена. Какие-то, может быть, моменты глобального масштаба были обязательно озвучены именно здесь. Потому что педагогическая гостиная для того и открыта, чтобы здесь собирались мудрейшие, и чтобы ваш опыт накапливался у нас в фондах. Фонды у нас начинали в свое время с папки Фатимы Хамидовны Мустафиной, и мы горды тем, что все эти годы вся наша деятельность связана с ее именем. Мустафина, она личность, государственный деятель, она сама по себе женщина-героиня, человек, который всю жизнь работал над развитием образования. Она была депутатом Верховного Совета РСФСР, и все ее большие дела, деяния до сих пор несут положительный блеск и позволяют развитию образования нашей республики. Документы, фотографии, старинные какие-то книги, вещественный комплекс, представленные населением. В музее чайник, да? А дело-то вот в чем. На 75 лет, на юбилей Маргариты Петровны Стебаковой, которая была первым дипломированным педагогическим работником, и она первая получила в Санкт-Петербурге высшее образование по дошкольному образованию и подготовила за 35 лет целую, можно сказать, целое поколение работников, дошкольников. Ее очень ценила Фатима Хамидовна Мустафина. И этот чайник, сервиз, был подарен ею к 75-летию. Вот какой оборот, да? Маргарита Петровна Стебакова, документы, ее орденская книжка. То есть у нее очень много документов, мы даже здесь буквально немножко представили. Все эти документы нам прислали из Санкт-Петербурга, ее сын. И у нас завязалась переписка, дружба, мы очень большой фонд получили от них. И причем из этого фонда можно судить не только о судьбе конкретной личности, но целая историческая эпоха. Есть такие тетради, которые говорят о военном времени, о детях, как они войну пережили, об учителях, как они войну выстояли. И просто такие документы попадаются, совершенно неожиданные. Поэтому музейные фонды пополняются отовсюду, из семейных архивов, как я говорю, от сердца к сердцу. Прежде всего, даже не из рук в руки, а от сердца к сердцу. Я познакомилась с учителями, которые еще до революции работали в Уфе. Эти имена еще не раскрыты. Была учительница Евлампьева, очень известная, в третьей школе работала. Она рассказывала о том, как в 1910 году она, будучи учительницей, ездила на Капры, встречалась с Горьким. Кагарман Чаншев был такой известный, в Баймакском районе, в деревне Юлук, учил учителей русскому языку. И он даже дал такое завещание, когда я умру, а умер он в 1936 году. На моей могиле напишите «Учитель Чаншев». Он был первым учителем русского языка в этой юлукской школе. А юлукская школа одновременно медресе была, в этом Юлуке. Баймурзин, сейчас готовим материал к 70-летию пик репрессии. Баймурзин Гумар Мулла был.
Гумар Мулла был преподавателем медресе в мечети, которая была построена, вернее, родителями Рамеевых. Музей истории развития образования развивается, пополняется новыми фондами. И нам хотелось вот в конце учебного года представить нашим посетителям, нашим экскурсантам новые поступления. Вот в данном случае я хочу вас познакомить с подборкой похвальных листов, значит, грамот до революционного периода. Они очень интересны и отражают суть того времени. И самое интересное, что вот каким почерком написано, потом как это все оформлено. То есть и до революции, и в 20-30-е годы, в период становления новой советской школы, и позже на это обращалось особое внимание. Но прежде всего это значимые вещи, потому что если учащийся достигает хороших знаний, если он при примерном поведении, то всегда это поощрялось. И вот какие формы вот такого поощрения мы видим. Вот похвальный лист до революционного периода, далее, значит, свидетельство об образовании и ряд документов относительно 20-30 года. И уже последняя подборка 40-х, 50-х годов. У нас, конечно, очень большие фонды, и отражен советский период, и постсоветский. То есть вот каждая эпоха внесла свои коррективы, даже вот в такие вещи. И для учеников, особенно вот у нас средний возраст, младший средний возраст, с таким любопытством разглядывает, удивляется, как это можно было писать таким почерком. Мы объясняем, что раньше был такой каллиграфия, чистописание, что на это обращалось большое внимание. И если, значит, был плохой почерк, то считал, что это нерадивый ученик. Поэтому дети, конечно, с любопытством разглядывают все это и всегда с таким, знаете, восторгом. Ой, а я так не умею. Конечно, шариковая ручка вытеснила все эти перьевые ручки. И теперь у нас сформировался уж такой круглый почерк. Ну, как хочется иногда. Вензелями написать, красивыми какими-то оборотами. И вот в этом, наверное, тоже какая-то потеря частички вот этой прелести грамотности, прелести чистописания. И в итоге выливается эта культура и письменности, и вообще видоизменяется вот духовный пласт. Создание музея – это просто историческое знаковое время, ибо музея системы образования вообще в республике не было. Были попытки к тому, чтобы создавать такой музей, но эти попытки не оканчивались результатом положительным. И тем не менее, я считаю, что с приходом министра Галии Мухтаровны Мухамедьяновой вот создание музея стало реальностью. Преподаватели и работники системы образования, которые первоначально очень много сделали. Это и Лиза Мугафаровна Ахмерова, это и Утибаева Мадинур Муклисовна, это и Асадулина Фания Казаханна, это и Евгений Николаевич Каншин, который по своему району поставлял материалы, это и Ергин Юрий Викторович, мы его считаем корифеем по связи музея с высшими учебными заведениями. По профтехобразованию большой вклад внесла у нас Крылова Людмила Владимировна, которая в настоящее время работает еще в училище и знает очень хорошо систему. Руфина Галеевна Агафонова, я ее знаю очень давно, потому что она теперь уже, наверное, работает в Доме творчества Комарова, детского творчества Комарова, долгие-долгие годы. Прекрасный театр у ней, прекрасный театр. У ней связь со всеми своими выпускниками этого театра. Вы знаете, и выпускники ее боготворят. Это действительно центр развития внешкольной деятельности учащихся. У нас еще музей только идет на уровне накопления материалов. Я сегодня принесла вот период, то, что у меня есть, период именно военный, в тот момент, когда здесь находился Дом пионеров, вот то, что у меня есть, это вот я могу вам сегодня показать, вы можете посмотреть. То, что делал Дом пионеров во время войны, это особый
случай для вашего музея. Мы, дети, за войну по госпиталям всего города, а ведь госпитали были в бывших школах, это теперь снова школы, до войны были школы, мы дали 1500 концертов. Даже для взрослых актеров это колоссальная цифра. Но для детей мы голодные. Мы в эвакуацию приехали без ничего. Но каждый день, приходя на занятия сюда, нам давали вот такой кусочек черного хлеба с удивительным вареньем из свеклы. И мы были счастливы. Да еще потом давали эти концерты. Да читали, в палатах читали письма. И Руфина Галеевна с моих слов, я обомлела, когда я увидела из зрительного зала, увидела сцену спектакля, когда приходят пионеры, и в том числе Зоя Коган, я обомлела. Приходят в одну из палат. Спасибо, Руфина Галеевна, но это для меня было невероятно. Этот музей становится сейчас уже центром работы для руководителей школьных музеев города Уфы и республики. И мы уже теперь перешли к тому, чтобы проводить семинары, целевые семинары с руководителями музеев школьных. Они ведут такую титаническую, заинтересованную работу в учебных заведениях почти за бесплатно. Стоял вопрос помочь гимназии Башкирской 20-й открыть музей в этой гимназии, которая носит имя Мустафиной Фатымы Хамидовны. Из архива были принесены целые ящики фотографий. Но кто на них изображен? В какой период засняты эти люди? Не знали. Кто был в кругу знакомых Фатымы Хамидовны? И мы пошли по этим адресам. Много материала получили через Хакимову Шамсиапа, которая была главным инженером УМПО. А тут я принесла документы, связанные с поездкой башкирской делегации на Сталинградский фронт совместно. И руководителем этой делегации была Фатыма Хамидовна. И Хакимова Шамсиапа нам дала хороший материал. Да? Затем сказали, что ближайшей подругой и землячкой Фатымы Апы была Марьям Апа Абдрахманова. Я к ним дошла. Гузель, ее дочь, помогла мне. С болью переживаем те моменты, когда были очень такие бесчеловечные, жестокие явления в нашей жизни, когда невинные люди страдали. Пострадала наша замечательная писательница Хадия Давлетшина, автор книги «Иргиз». Оказывается, книга «Иргиз» написана почти на документальной основе. Дед Марьям Апа Абдрахмановой был главным героем этой книги, прототипом главного героя этой книги. И когда она была репрессирована вслед за своим мужем, многие подруги, знакомые, фотографии ее уничтожали. В том числе и у Фатымы Хамидовны их не осталось. Потому что дом ее посещался людьми, среди добрых друзей встречались и люди, прямо скажем, провокационного такого характера. И поэтому, возможно, на фотографии Хадии Давлетшиной не сохранила. Но их сохранила Марьям Апа. И Гузель мне эту фотографию дала. Молодая Фатыма Хамидовна с Давлетшиной в парке Матросова, Ушакова. Вот эту фотографию я принесла. Считаю, что это действительно в нашем фонде, наверное, единственная фотография Хадии Давлетшиной. Привели мы сюда 92-летнюю Факьяпа, да, которая вместе с Фатымой Хамидовной училась в детском доме имени Ленина. Вскоре ушла Имасова, оказывается, с ней вместе училась моя тетя. Вот не будь вот этой быстроты, мы бы не имели этих материалов. Вот абушахминные фамилии, да? Асфаган. Мы спросили вот у Асфагана, почему вот такая фамилия у вас? А оказывается, прадед был в Афганистане, совершил хадж, и в Афганистане он от жары чуть не умер, болел. И вот, когда, говорит, его спрашивали вашу фамилию, то есть он потерял документы, ему дали вот такое имя Асфаган. И он так приехал с этими новыми документами и решил уже, раз это такое божественное явление, чудо,
вот оставить эту фамилию. И здесь сформировалась тоже целая учительская династия Асфаган. У меня в год выходит обычно 2 книги, даже 3 в том году вышло. В этом вот буквально в ближайшее время выйдет Закир Шакиров. Ему было 125 лет в прошлом году. С уникальными фотографиями, которые предоставила мне семья. И я думаю, что это интересно будет. Тираж только очень маленький всегда бывает это всего. А вот сейчас, значит, я занимаюсь расстрелянными наркомами. Значит, кто читает педагогический журнал Башкортостана, мне уж тоже неудобно, там я в каждом номере, и даже говорю, может, мне какой-нибудь псевдоним нужно. Начались первые наркомы, Малой Башкирии, Галим Айдаров. Вот кто знает об Айдарове? Почти никто не знает. А он был ведь, понимаете, это еще была Малая Башкирия, и в то время сделано было много. Вот, ну, я думаю, 2-3 страницы о нем, а потом прямо документы исторические, как развивалось народное образование. Вот 120 лет будет Сагадиеву, второму министру. Правда, он был 1 год только в июле этого года. Вот музей нашел фотографию, может, мы что-то сделаем по Сагадиеву. Абдулла Адигамов. Фамилию все знаете, но как наркома никто ничего не знает, наверное. Дело в том, что он был связан с делом Султана Галиева. Более того, когда Султана Галиева реабилитировали, вообще считали, что он погиб. А он, оказывается, дожил до пенсии, он просто жил не в Башкирии. И вот будут его документы, то есть о нем, там выступление на 4-м заседании 1923 год, когда Сталин говорил о нем, там передача письма была, значит, Заки Валиди через Адигамова министра. Теперь все это рассекречено, я думаю, очень интересные материалы, и, собственно, будут материалы самого Адигамова опять о развитии образования у нас. Министр Касымов следующий был, вот кто знает о Касымове? И вот когда в музее будет Касымов, его фотографий пока, к сожалению, нет. Кстати, он был репрессирован в Казани, был, ну тогда не ректор, а директор Казанского педагогического института, не вошел ни в краткую энциклопедию, значит, татарскую, и не вошел и в 3-й том. И вот сейчас башкирская энциклопедия просит все-таки, может достать фотографии. А о Касымове есть очень хорошая информация. Очень хорошие. Вот еще будет один из таких министров. Ну уж назову еще одного. Карим Эдельгужин. Вот фамилию вы знаете, и, скорее всего, знаете не как министра опять. Он министром недолго был. А он был заместителем директора научно-исследовательского института педагогики. Ну, это собственный интерес, научно-исследовательский институт педагогики, Абубакир Яникеев там и так далее. А он был зам. Он был репрессирован. И вот по Кариму Эдельгужину будет интересная информация. Даже есть фотография. Он в соответствующей, так сказать, тюрьме, уж не буду называть ее, значит, в анфас и профиль. Вот, а ему было 42 года, когда он был репрессирован. И вот есть фотография, он, как говорится, ну, официальная фотография, а потом вот поглядите на эту фотографию, вот что делает, так сказать, соответствующая система. Ну, я займусь и другими министрами, правда, так сказать, как выяснилось, не очень, так сказать, можем о многих и хорошо говорить, но если, но они, значит, реабилитированы. А раз реабилитированы, значит, о чем тут вопрос? Значит, мы должны как-то все равно не говорить. И еще одну фамилию назову. Ректор нашего педагогического института Шамсис Адриевич Абзанов. Ну вот книгу Абзанова, может, многие видели. Она, правда, фигурирует обычно в так сказать, репринтном таком состоянии. Она будет воспроизведена, выйдет о нем книга. Значит, почему я расположился к Абзанову? Значит, его, конечно, предали очень многие. Причем выдающиеся люди. Но реабилитированный молчу. Но он ни на одной даже очной ставке не назвал никого. И вот когда его судили, а всего 10 минут, зачитывается Прибогов, все-таки виноват, не виноват. Я не признаю ничего. Вот это располагает, так сказать, к личности человека. И вот восстановить Абзанова, тем более я работаю в университете, и он ректор нашего университета был, обязательно нужно. Многие очень кончали педагогический институт или наш университет. И если каждый по своей, так сказать, возможности внесет вклад в историю Башкирского университета, я думаю, что это не будет забыто ни музеем, ни Башкирским университетом. Ну вот, собственно, все, что я хотел сказать. У нас в Башкирии были такие учебные заведения, которых в России не было. Не было. Было такое учебное заведение, школа для глухонемых
находилась на улице Воздвиженской до революции, школу, которую создал человек буквально на свои деньги. Он продает свой дом и создает на эти деньги вот эту школу. И школа работала с детьми, ограниченными в своих физических возможностях. Причем в школу, в которой обучалось очень много выходцев и не из Уфимской губернии. Или, например, Медресе Галия. Такого учебного заведения в России не было и нет. Или даже вот такой маленький пример. Землемерное училище, факультет башкирской филологии педагогического университета, учатся там. Землемерное училище, которое было одним из единичных учебных заведений в России. Вот когда оно было создано, таких учебных заведений в России было всего 3. Всего 3. Конкретные люди, которые, например, учебное заведение, сельскохозяйственная школа, открытая землевладелицей Ляховой. Ляхова, которая вот до революции, вот эта цифра, 100 тысяч рублей сегодня тоже большие деньги. Но до революции 100 тысяч рублей это было огромные деньги. И вот она отдает школе 100 тысяч рублей безвозмездно, то есть вот работайте и так далее. Вот таких людей у нас было очень много, и нам вот это потерять нельзя. Потому что есть мудрое старое изречение, в переводе с латинского звучит: «История – учитель жизни». Если мы хотим сегодня жить хорошо, завтра еще лучше, то мы должны питаться тем, что мы накопили, той культурой, которая есть. Музей эту работу делает. Поэтому большое спасибо Министерству образования, то, что музей есть. Спасибо людям, конкретным людям, которые возрождают этот музей. У нас студенты пишут курсовые и дипломные. Вот одна из тем дипломных работ могла бы, может быть этой, но это связаться с кафедрой историков наших. Вот эта педагогическая гостиная, в которой мы сейчас находимся, вот попытаться бы сделать ее с помощью телевидения постоянной, на телевидении. Это и ветераны, это и современники, это и родители, это и дети, ученики. Я думаю, что родители засыпали бы эту педагогическую гостиную телевизионную вопросами. Очень много еще неизведанного материала, очень много исторически ценного, не найденного материала, до которого еще не дошли наши руки. Вот этими проблемами надо заниматься, и в будущем все это так обогащая, удлиняется нить Валентина, так и нам обогащать материал этого музея. Музей – это накопительный центр, кладезь. Престиж учительского труда, он крайне низок. Посмотрите любую газетку, любое издание, где речь идет об учителях, и сравнительные таблицы даются там о зарплате, о рейтингах и так далее, и так далее. Учитель занимает последнюю или предпоследнюю строчку. Мы должны с каждой трибуны, какая только у нас есть, и в частности с трибуны музея, говорить о важности учительского труда. О том, что это человек, который передает знания из поколения в поколение. Главным в нашей работе является воспитание уважения и престижа учительского труда. Бывает много детей в моем музее, значит, я всегда начинаю и заканчиваю этим. Вот они придут, кто больше всего вам дорог в школе? Кто говорит, там, директор, кто говорит, пионеровожатый, кто библиотекарь. Я говорю, кто у вас с утра, с 8 часов и до 4, до 2 часов стоит перед вами, рассказывает, учит? Учитель. И потом, когда вы получаете аттестат о среднем образовании, кто вот эту все графы, кто вам оценки поставил? Учитель, никто другой. Теперь у меня вот вторая, например, задача, которую я ставлю перед своими беседами, это воспитание любви к своей малой родине. К своей школе, к своему двору, к своему дому. Патриотическая работа, воспитание любви не к стране, к громадине, к этой, а вот к своей малой родине. Видимо, тоже надо как можно больше обращать на это внимание. Такие события проходят мимо нас.
пройдет несколько лет, о них никто не знает. Все уже забыли об этом, так? Поэтому вот эти видеозаписи, они являются очень ценным материалом, конечно, в работе музея, именно музея. Сам по себе это человек, который вот, был и земским учителем, принял революцию, и в революцию очень большой вклад внес. И, в общем-то, каждый человек ведь должен был осмыслить какие-то преобразования. Это очень сложный период, когда сознание меняется. Но самое главное, что вот Закир Шакирович смог найти свое место в новой жизни. И не только найти сам это новое место, но и ведь создавались первые учебники для советской школы. Это был очень трудный период. Тут, конечно, мы и вспомним, каким образом менялся сколько раз алфавит с 20-30-х годов. И очень сложный период в плане методического, финансового обеспечения школ. И вот Закир Шакирович был вот именно на, скажем, гребне вот этой волны научно-методического обеспечения учебниками. И мне бы хотелось вот этой фотографией погордиться, что ли, что в наших фондах есть такая подборка. Минихан Исламович Асфаган, продолжатель учительской династии, среднее звено, скажем так, явился ярким, редким по таланту организатором народного образования в 20-30-е годы. Здесь примечательно многое. Во-первых, мы на одной из фотографий видим в ярких национальных одеждах. Это женщины, как мы говорили раньше, раскрепощенные, да, Востока, которые занимались ликвидацией безграмотности. Вот он организовывал такие группы. Эти люди работали книгоношами, то есть они навьючивали на себя огромные грузы с книгами, журналами, газетами и ходили сотни километров из деревни в деревню, из аула в аул, показывали, что есть книга и как ее читать. Но при этом существовала всегда такая элита в селах, деревнях и в аулах, где именно люди не умели писать, читать на русском, но они владели фарси, персидский, арабский. На нас, участников кружков, вот этих бригад, которые ходили по госпиталям и давали концерты, у нас была форма, клеточку, кофточка, это юбочка в складках и пионерский галстук и бантики. Это было здорово, мы были хорошо одеты. Война, а мы были хорошо одеты. Война, а мы были подкормлены. Ну, сказать накормлены – это сложно, но подкормлены – это очень серьезно. Это память всем, кто здесь с нами работал, я низко кланяюсь их памяти. Дело, которое в 1998 году началось, дело это очень важное для республики и для всех педагогов. Если из-за маленькой зарплаты или из-за какого-то непонимания с администрацией могут возникнуть какие-то вопросы, и потеряем мы тот человеческий ресурс, который начал создавать этот музей, знаете, мы потеряем очень много. Потому что любой человек, пришедший, не зная, как все это собиралось, как это делалось, какими средствами, какой душой, дело может просто разрушиться. Нам этот музей всеми силами надо сохранить. На базе этого музея надо постоянно совещание заведующих РАНО надо проводить. Чтобы это прекраснее, вот это у нас аудитория использовалась. Это можно использовать для работы. Учебно-воспитательной работе могут приходить учителя посмотреть и для исследовательской работы. Учителя – это люди, которые нам дают, наш образ создают в жизни, да? Нам дают направление в жизни, и не только творческое, как профессиональное, но и человеческое, они нас воспитывают. Но, к сожалению, это остается только в душах, уходят наши учителя, о них уже, так же, как об артистах, нет вещественных доказательств. Был учитель, о нем знают только его ученики. А в музее как раз можно было познакомиться, а ведь столько замечательных учителей у нас. Учителя не получают в жизни того, что заслуживают. Ни материально ни почестей каких-то, ведь избранное количество только получает какие-то звания. А основная масса честных тружеников, которые каждый своему ученику отдают свою душу, они остаются в небытие уходят.
вместе с историей. Поэтому каждый факт, этот, вот, который поступает сюда, это очень здорово. Когда складывается учительская династия из поколения в поколение, и мы можем с дореволюционного периода проследить до сегодняшнего дня, это дорогого стоит. Апош Ахмины, Лениза Абдуловна, Хасанова, член нашего совета музея. Вот мы же знаем, что Месигудовское педагогическое училище было. Но в конце 30-х годов оно, кажется, было и институтом. То есть вот несколько лет, но тоже интересный такой факт. И в свое время Лениза Абдуловна, воспитывающаяся вот в педагогической семье учителей, она рассказывала, как за такой тряпочной ширмой вот, всегда, значит, их детей отделяли, чтобы, значит, в комнате происходили взрослые разговоры учителей, обсуждалась какая-то новая методика. И мы всегда, говорит, одним ухом слушали, одним глазом подглядывали. И я, говорит, ребенок, который вырос из этого. То есть вот это все накопление духовного, семейного, учительского капитала всю жизнь ей помогало жить. И вот это такой радостный, светлый человек, она сейчас в возрасте, но очень живая, активная, всегда интересно мыслит. И я рада, что такие люди у нас в Совете есть, и надеемся, что и в дальнейшем семейные учительские архивы будут нашим подспорьем. За короткий срок существования музей имеет хорошие материалы интересные, имеет свой фонд. И я думаю, не только уфимские ребята и учителя будут сюда приходить, но я думаю, что этот музей будет служить всему учительству нашей республики. И я думаю, что многих директоров, хороших заслуженных учителей, просто хорошо работающих учителей, материалы о них я увижу в будущем вот в данном музее. Огромное спасибо Министерству Республики Башкортостан за то, что мы есть, за то, что Министерство сочло необходимым, нужным и важным вот в этом красивом историческом здании вот такое дело открыть. Ну, вы же сами понимаете, что музей – это вот не краткий миг. Хоп, открыли. Вот школу как открывают? Парты, учителей. Да. Но музей – это такой потенциал, духовный потенциал, научно-методический потенциал и потенциал людей. Вы знаете, такие темы разрабатываются на местном материале. У нас вот уже, наверное, где-то 800 с лишним папок. Мы еще их обрабатываем, осмысливаем. И вот я очень надеюсь на помощь Тахира Мажитовича и вот Юрия Викторовича Ильина, то есть нашей научной вот, части Совета музея. То есть мы все это будем обрабатывать и сборники по детским работам прослеживать, потому что это очень интересно. Работает историко-педагогический лекторий, то есть вот мы на следующей неделе и в будущей неделе в летние каникулы работаем.